Для меня было вполне логичным одеть свое свадебное старое платье, разрисовать его в национальные цвета и в нем заявлять очень громко о своей позиции. Чем я, собственно, и занималась до 17 декабря 2020 года. Это день, когда мне пришлось уехать. Я благодарна судьбе, что я не села. Из-за детей. Я точно знаю, что все эти годы, которые я бы там сидела, я бы сходила с ума, чувствуя вины перед собственными детьми. Мотор, камера, поехали. Меня зовут Инна Зайцева, я участница минских протестов. До 2020 года такая же спящая, как и сотни тысяч других белорусов, не интересовавшаяся политикой, занимающаяся своим творчеством. Я вела столярный блог, воспитывая 2 детей. Я жила жизнью такого низкоуровневого среднего класса белорусского. В 2020 году мой муж, который разбирался в политике лучше, чем я, и участвовал в оппозиционном движении, сказал мне, что появился очень интересный кандидат на выборы президента Республики Беларусь. И мне, чтобы составить о нем впечатление, мне просто необходимо посмотреть его интервью какой-нибудь несколькогодичной давности. Идея ответственности была мне очень близка, я психолог по образованию. Взять ответственность предлагал нам штаб Бабарики за то, что происходит с нами в этой стране. Я такая: отлично, что надо делать? Вот. И нас всех призвали быть наблюдателями. Я пошла и записалась, и стала наблюдателем. И у нас уже был к тому моменту чат Сокольский нашего района, и мы держали в курсе населения, оно тоже также было вовлечено. То есть начиналось вот такое зарождение политической активной жизни в Беларуси. Просыпалось все больше и больше людей, Бабарику задержали, все это очень всколыхнуло, волны солидарности, линии солидарности. И вот я узнаю, что в моем районе живет очень много порядочных, крутых, интересных людей. Это было открытие. Открытие для всех нас. Познакомиться друг с другом. Я спрашиваю в Инстаграме все время: вы жалеете, что вы участвовали в протестах? А я им говорю: я жалею, что в моем платье не было 2 гранатометов. И я как в том фильме, понимаешь, из-под чулка потом, знаешь, эти ножи, вот это вот не сделала. Началась очень активная жизнь политическая. На нашем участке победила Тихановская официально. С небольшим, конечно, перевесом, но оспорить его нам никто не позволил. Наши бюллетени были выкрадены, вывезены и уничтожены. Потом были события вечеров 9, 10 и 11 августа. И я была 10 августа вместе с мужем, мы поехали на Пушкинскую станцию метро, чтобы принять участие в акции протеста. Мы оценили, что людей там было немного, около 10 тысяч по нашим наблюдениям, и испытывали чувство разочарования от этого, потому что о том, что Лукашенко проиграл выборы, знали все. Но не все были готовы тогда, еще готовы выйти и заявить об этом, и потребовать справедливости. Мой муж тогда сказал, что если это нужно только эти десятки тысяч, тогда мы заслуживаем жулика у власти, который ворует наши голоса, годы нашей жизни и наши возможности. Разогнали тогда нас светошумовыми гранатами. Пала первая жертва, такая прямо на камеру, когда убили, да, Тарайковский. А потом мы ехали по пустому городу 11 числа, по пустому Минску в 7 часов вечера. И ощущение жуткой обиды. Мы уже знали, что происходит, что людей избивают, знали, что их пытают, знали, что происходит в автозаках.
и видели пустые улицы города. Это было очень по-белорусски. Как сказал опять-таки мой муж, которого в 2010 году также разгоняли с площади, а на следующий день Минск зажил обычной жизнью. Но, на наше удивление, начались волны забастовок, сборов около заводов. И вот случился первый большой марш. И чувство огромной волны солидарности. Это было потрясающе. Я была грубо задержана, достаточно грубо. Меня вывалили из машины прямо в свадебном платье. 3 дня я просидела в камере ВВС, и платье мое изъяли. Платье осталось приобщенным к уликам моего административного дела. И вышла я из тюрьмы в куртке, балоневой на голое тело и леггинсах. Но я так разозлилась, что немедленно же поехала и купила с рук чье-то старое свадебное платье номер 2 похожего фасона, которое немедленно же разрисовали мы снова, и уже в ближайший же субботний и воскресный марш я снова была в платье. За 4 дня до моего отъезда арестовали моего мужа. Никто не скрывал причин. Нам сказали абсолютно прямо, что пришла наша очередь, и я не смогу больше высказываться. Мужа посадили на 13 суток, и мы с ним договорились, что если одного из нас посадят, второй должен обеспечить наличие хотя бы одного родителя в жизни наших детей. То есть, значит, нужно было собрать детей и вывести. Я помню этот липкий страх. Он не владел мной, нет, но он перманентно на то время присутствовал в нашей жизни белорусской. То есть бессонные ночи, когда ты не можешь заснуть, потому что слушаешь, не приехал ли синий бусик за тобой. Просить детей закрывать дверь входную, чтобы не быть застигнутой врасплох, если тебя приедут брать. Такова была уже к тому моменту давно моя жизнь. И вот я на границе, очень легко ее прошла и пересекла территорию, и всем казалось бы, что должно стать легче. И вот ты в безопасности, но на самом деле мобилизация твоего организма как раз в этот момент расслабляется, и все, весь травматичный опыт, тобой пережитый за этот период, стал выходить. Меня накрыла волна тяжелой депрессии. Я панически боялась выйти на улицу, была вынуждена обратиться к врачу и получить соответствующее лечение. И пожила спокойной, какой-то более-менее расслабленной жизнью я, именно до месяца, наверное, до того, как следующая волна пришла в нашу жизнь, это война. За это время мы купили дом в Украине, около Киева, сделали там ремонт. Наши дети адаптировались в садике и школе. Мы обзавелись друзьями, нам уже стало есть куда сходить, попить кофе, чай. И когда пришла война, то есть это было, конечно, возврат в паническое вот это состояние чтения бесконечное новостей, но мы не собирались никуда бежать. Каково же было мое удивление, когда наши документы не продлили на вид на жительство. С точки зрения украинской власти, на тот момент абсолютно все белорусы, вне зависимости от политических их убеждений, это враги. И они нежелательны на территории Украины.
Ну, они выбрали такую политику, это их право. А я воспользовалась своим правом не сражаться за это место под этим солнцем. Я решила, что если и этой стране не нужны люди, то я поеду в ту страну, в которой они нужны. И мы приехали в Швейцарию. Мы живем уже там почти год, оба работаем с мужем. Наши дети пошли в садик и в школу. За этот год мы пережили новую адаптацию. Она была сложная. Конечно, мы уже не обольщаемся слишком сильно и оставляем знак вопроса в конце предложения, где же мы встретим свой следующий Новый год. Такой вынужденный отъезд из Украины подарил мне, по сути, индульгенцию. Я больше не чувствую себя обязанной освещать какие-то либо повестки. Я по-прежнему продолжаю поддерживать политзаключенных в Беларуси. Это самый больной для нас и самый важный вопрос. Мы обязаны говорить о том, что с нами происходит, ради них, потому что они там сидят. И от наших голосов зависит, будут ли они живы, или их можно безмолвно и беззвучно уничтожать там. Моя борьба и эти 3 года переселений привели к тому, что я не очень-то за себя заботилась. Именно в Швейцарии обнаружила, что в моей шее выросла опухоль в 8 сантиметров. Я не расстраиваюсь по этому поводу. Я знаю, что где-то у какого-то политзаключенного эта опухоль выросла сейчас точно такая же, но он об этом не имеет шанса даже узнать. Люди не получают лечения, они не получают даже обезболивания, они просто медленно умирают там, мучительной смертью. А у меня есть страховка швейцарской медицины. Я уверена, что я получу самое лучшее лечение в мире. Так что за себя переживать мне не приходится. Это очень важная штука, мне кажется, очень важна для роста экзистенциального. Потерять. Потому что на самом деле, если мы задумаемся о том, кто мы и что нам надо для счастья, то выяснится, что эти два понятия не имеют никакого отношения к материальным ценностям, в том числе домам, ни к домам, ни к квартирам, ни к красивым вещам, ни к профессиям, которыми мы работаем. Ни к чему это не имеет отношения. И я даже не побоюсь заявить, что даже к людям это не имеет отношения. Для того, чтобы чувствовать себя хорошо, нужно быть в очень хорошем контакте с самим собой. Вот это 2 переезда меня этому научили. Я хочу узнать, как все закончится. Это история, которую я сама с огромным интересом читаю. Книга, которую я читаю. И вот мы просто на середине книги спрашиваем про ошибки или не ошибки. Блин, давайте дочитаем ее до конца. Мне очень интересно.